Wow. Today we'll look at anger. Но сегодня посмотрим на злость. To find out how to fight this deadly sin, И чтобы посмотреть, как бороться с этим смертным грехом, we need to turn again to the words of life, необходимо обратиться снова к словам жизни, to God's words. Божьему Слову. And we'll start with an interesting И story начнем с интересной истории. from here in Numbers 22, 22 глава, verses 21 to 34. 21 по 34 стих. And we have a great story today about a talking donkey. Сегодня замечательная история о говорящем осле. Sorry, not this one. Не об этом. Not Shrek's friend. Не о друге Шрека. This talking donkey was a real donkey. Этот говорящий осел был настоящим ослом. And it's a serious story И это серьезная история about a donkey об осле and the deadly sin of anger. и о смертельном грехе злости. And this story happened a long, long time ago. Эта история произошла давным-давно. When the entire nation of Israel had left Egypt, После того, как народ израильский ушел из and Египта they were wandering in the wilderness, и гуляли по пустыне going to their new land. по направлению к земле обетованной. And at this time, Moses was leading the people through the land of Moab. В это время Моисей проводил народ через землю Моаба. And the king of Moab, Моабский король, King Balak, Балак, he started to get kind of nervous Балак начал нервничать, because there were more Israelites than there were Moabites. потому что израильтян было больше, чем моавитян. And so he was worried that the Israelites would take over his country. И он переживал, что израильтяне захватят его землю. So he decided И решил, he would surprise Israel by attacking them, что удивит Израиль тем, что нападет на них, hoping to chase them out of his country. в надежде выгнать их и за пределы своей страны. And before going to battle, И перед тем, как вступить в битву, King Balak Балак wanted to make sure the gods were on his side. хотел удостовериться, что боги на его стороне. So he sent some men with some money Послал людей с деньгами to pay Balaam, заплатить Валааму, who was a false prophet, который был лжепророком, to pay him to curse Israel. заплатить ему, чтобы он проклял Израиль. Now God actually spoke to Balaam. И Бог наговорил Валааму. Now Balaam was not a believer, Валаам не был верующим, so I expect he was surprised to actually hear from God. что предполагаю, что он был удивлен услышать от Бога. And God told Balaam not to curse the Israelites И Бог сказал Валааму не проклинать израильтян, because they are his blessed people. потому что они его благословенный народ. So King Balak's money, Деньги Валаака, his men and his money, его люди и деньги, returned back home. вернулись домой. King Balak was not happy. Валаак расстроился. So this time he sent his sons, В следующий раз послал the princes of Moab, сыновей князей моавитских with more money с большим количеством денег to visit Balaam again. посетить Валаама еще раз. And Balaam said no again. Валаам снова ответил отказом. But then something happened. Но потом произошло что-то. And we don't really know why Не знаю почему. and why it happened. Почему это произошло? It's confusing, Это вводит в замешательство в определенной степени. but God tells Balaam Но Бог говорит Валааму to go with the princes. идти с князьями. Go with them back to King Balak. Иди назад к Валааку. And this is where our read about the donkey begins. И тут начинается наша история об осле. As Balaam begins to travel to Moab on his trusty donkey. По мере того, как Валаам путешествует к Валааку на своем верном осле. So picture this story as Arkady reads it. Так что представляйте себе эту историю по мере того, как Аркадий будет читать. Numbers 22, 21 to 34. С 22 глава, Yeah, с 21. 21 по 34 стихи. Валаам встал утром, оседлал ослицу и пошел с вождями Моаба. Но Бог разгневался, когда он пошел, и ангел Господень встал на дороге, чтобы помешать ему. Валаам ехал на ослице, и с ним было двое его слуг. Когда ослица увидела ангела Господнего, который стоял на дороге с обнаженным мечом в руке, она свернула с дороги в поле. Валаам стал бить ее, чтобы вернуть на дорогу. Тогда ангел Господень встал на узкой тропе между двумя виноградниками, где по обе стороны были стены. Увидев ангела Господнего, ослица прижалась к стене и придавила ногу Валаама. Он стал бить ее снова. Тогда ангел Господень
перешел вперед и встал в тесном месте, где нельзя было повернуть ни направо, ни налево. Увидев ангела Господнего, ослица легла под Валаамом, а он разгневался и стал бить ее палкой. Тогда Господь открыл ослицу рот, и она сказала Валааму: «Что я тебе сделала? Что ты 3 раза подряд избил меня?» Валаам ответил ослице: «Ты издевалась надо мной? Будь у меня в руке меч, я бы сейчас убил тебя». Ослица сказала Валааму: «Разве я не твоя ослица, на которой ты ездил всегда до этого дня? Была ли у меня привычка поступать так с тобой?» «Нет», — ответил он. Тогда Господь открыл Валааму глаза, и он увидел ангела Господнего, который стоял на дороге с обнаженным мечом. Он низко поклонился, припав лицом к земле. Ангел Господень спросил его: «За что ты 3 раза подряд бил ослицу?» «Я пришел сюда, чтобы помешать тебе, потому что твой путь не угоден мне». Ослица увидела меня и сворачивала от меня 3 раза подряд. Если бы она не сворачивала, то я бы уже убил тебя, а ее пощадил. Валаам сказал ангелу Господнему: «Я согрешил. Я не знал, что ты стоишь на дороге, чтобы помешать мне. Но теперь, если ты недоволен, я пойду назад». So what's the first thing you notice about anger in this story? Что первое, что вы замечаете о злости в этой истории? Look at verse 22. Если вы посмотрите на 22 стих, What do we see there? что мы здесь видим? See, God gets angry. Видим, что Бог разгневался. Yes? Бог гневается, злится. It says, but God's anger was kindled. Сказано, что Бог разгневался. God gets angry. Бог злится. If anger is a deadly sin, Если злость это смертный грех, why is God getting angry? чего тогда Бог злится? In fact, Фактически, Psalm 7, verse 11, в 7 псалме 11 стихе says that God feels anger every day. написано, что Бог испытывает злость каждый день. Why, do you feel anger every day? Вы чувствуете злость каждый день? God does. Бог испытывает злость. Well, how does that work? Гнев. И как это работает? Well, let's look first at what is anger. Ну, давайте посмотрим, что такое злость. Anger is an emotion. Злость это эмоция. Anger is when we're upset about something because of something wrong or something bad. Это когда мы расстроены из-за чего-то, потому что что-то плохое или неправильное. Anger is really a tool. На самом деле злость или гнев это инструмент. Anger in itself is a deadly sin. Сама по себе злость или гнев не является смертным грехом. But it's how we use the tool of anger Но то, как мы используем инструмент гнева, that can result in deadly sin. оно может быть выражено в смертном грехе. So let's look at what is righteous anger. Давайте посмотрим, что такое праведный гнев. The kind of anger that God has. Гнев, который есть у Бога. Ephesians 4, 26 and 27. Ефесянам 4, 26, 27. «Гневаясь, не грешите, пусть ваш гнев пройдет, прежде чем зайдет солнце. Не давайте дьяволу места в вашей жизни». So it is possible to be angry Так что возможно гневаться and not to sin. и не грешить. That's the kind of anger that God has. Вот такой гнев у Бога. Anger is an emotion that God gave us. Гнев это эмоция, которую Бог дал нам. And it can be a very useful И emotion, может быть очень полезной эмоцией, a tool инструментом to fight problems, справляться с проблемами, or it can be a deadly sin. или может быть смертным грехом. It's up to you to use it properly. Вам надо решать, как использовать это подобающим образом. It's like the screwdriver. Вот как эта отвертка. I can use it as a tool to fix things, Могу использовать как инструмент, чтобы что-то ремонтировать. or I can use it as a tool to attack things. Или могу использовать как инструмент, чтобы нападать на кого-то. It's a tool. Инструмент. It's possible to be angry and Возможно. not sin Возможно гневаться и не согрешать, if you use it properly as a tool. если будете использовать подобающим образом как инструмент. And as you can see in your notes, there are 2 parts to righteous anger. И, как видите, в ваших заметках есть 2 части праведного гнева. First, right anger focuses on God's desires, А первый праведный гнев, он сосредоточен на Божьих желаниях, not me and my не desires. на мне и моих желаниях. And right anger uses our И emotions, праведный гнев использует наши эмоции, but keeps our emotions in control. но держит наши эмоции под контролем. And if both of these are true, Выполняется и то, и другое, then you have righteous anger. тогда у вас праведный гнев. If you're focused on God Сосредоточены на Боге, and not yourself, не на себе. and if your emotions are in control, И если ваши эмоции под контролем, that can be righteous это anger. может быть праведным гневом. That makes sense? Понятно?
Jesus gets angry several times in Scripture. Иисус гневается в Писании несколько раз. Maybe you can remember some of the times. Можете вспомнить некоторые из них, наверное. In the temple? Yes, in the temple. В храме. When else? Когда еще? He also gets mad at the religious leaders. Yes. Да. На смоковнице не было плода. And also he gets mad at the angry at the religious leaders. На религиозных вождей народа. In Mark chapter 3. В Марка 3 главе. And maybe it's not clear that there may be a time in Mark where he gets angry with his disciples. И неясно, но может быть в той же главе он злится на своих учеников. Mark 10. В Марке 10 главе. And in all of these instances, И во всех этих случаях, and I'm sorry we don't have time to look at them, к сожалению, нет времени, чтобы посмотреть. but we see that Jesus stays focused on God and his desires. Иисус остается сосредоточенным на Боге и Его желаниях. And he shows emotion, И проявляет эмоцию, but he keeps his emotions in control. но эта эмоция остается под контролем. And Jesus uses his anger, this strong feeling, Иисус использует это сильное чувство, feeling caused by something wrong or something bad that's happening. Чувство, которое было спровоцировано чем-то плохим, что происходило. And he uses this anger as a tool to drive him to address the problem. Использует эту злость как инструмент, чтобы направить его на решение проблемы. That is righteous anger. Это праведный гнев. Focus on God. Сосредоточен на Боге. Emotions are Эмоции in использованы, но control. под контролем. Now, of course, God is not the only one who gets angry. Безусловно, Бог не единственный, кто злится. And as our story И continues, по мере продолжения нашей истории we will see an example of sinful anger. мы увидим примеры греховной злости. What is sinful anger? Что такое греховная злость? Let's get back to verse 22. Давайте обратимся к 22 стиху снова. «Но Бог разгневался, когда он пошел, и ангел Господень встал на дороге, чтобы помешать ему. Валаам ехал на ослице, и с ним было его слуг». Balaam doesn't see the angel that's ready to kill him, А Валаам не видит ангела, который готов его убить. but the donkey does. Осел видит. Let's continue verses 23 to 27. 23 по 27 стихи. «Когда ослица увидела ангела Господнего, который стоял на дороге с обнаженным мечом в руке, она свернула с дороги в поле. Валаам стал бить ее, чтобы вернуть на дорогу. Тогда ангел Господень встал на узкой тропе между двумя виноградниками, где по обе стороны были стены. Увидев ангела Господнего, ослица прижалась к стене и придавила ногу Валаама. Он стал бить ее снова. Тогда ангел Господень перешел вперед и встал в тесном месте, где нельзя было повернуть ни вправо, ни влево. Увидев ангела Господнего, ослица легла под Валаамом, а он разгневался и стал бить ее палкой». So what is the donkey doing? Что же делает осел? What's he doing? Что делает ослица здесь? Being rebellious? Бунтует, Yeah, he's saving Balaam's life. спасает жизнь Валаама. 3 times he saves his life. 3 раза. Verse 23 on the road, 23 стих на дороге. 24 on the narrow path between the walls, Вот, в 24 стихе на узкой пути между двумя стенами. and verse 26 in the narrow place. И в 26 стихе в узком месте. And what is Balaam doing? Что Валаам делает? Just beating his donkey. Да, лупит ослицу. Balaam is clueless. А он ничего не соображает. He doesn't see what's going Не on. видит, что происходит. He doesn't see what happens. Не видит, что случается. And he gets angry. И злится. Let's look at verses 28 to 29. Вот с 28 по 29 стихи. «Тогда Господь открыл ослице рот, и она сказала Валааму: что я тебе сделала, что ты 3 раза подряд избил меня?» Валаам ответил ослице: «Ты издевалась надо мной? Будь у меня в руке меч, я бы сейчас убил тебя». So we see 2 parts of sinful anger here. Видим 2 составляющие греховной злости здесь. Balaam is upset because of something wrong or something bad. Вот, Валаам изводит себя, потому что что-то неправильно, что-то плохо. His anger rises, Поднимается, растет гнев в нем. but he's so focused on himself Но он настолько сосредоточен на себе, that he doesn't seem to realize what he's doing. что, кажется, не перестал осознавать то, что происходит. What is he doing? Что он делает? Besides beating the donkey, what is he Кроме того, doing? что избивает ослицу, что еще он делает? He's talking with his donkey. Он разговаривает со своей ослицей. Isn't that kind of unusual? Это разве не необычно? You see a problem with that? Видите, здесь какая-то проблема. He doesn't seem to have a problem with У that. него с этим проблем нет.
He doesn't even notice it. Он даже не замечает этого. Sinful anger focuses on my desires, my expectations. Греховная злость сосредоточена на моих желаниях, моих ожиданиях. Now, my anger has made me done some foolish things. Марка злость заставила его сделать некоторые глупые вещи. But Balaam is so focused on his desires, on his expectations. Но злость Валаама настолько сосредоточила его на его желаниях и его ожиданиях, that it seems he doesn't even realize he's talking with his dog. что замечает даже того, что разговаривает со своей ослицей. This emotion, this tool of anger, Эта эмоция, инструмент этой злости can be really strong. может быть очень сильным. And if it's not used properly, Если используется неподобающим образом, it can lead us to do может some привести crazy things. нас к большим поступкам. Balaam's desires, his expectations are not being met. Ожидания и желания Валаама не удовлетворены. His anger rises to solve the problem. Гнев поднимается, чтобы удовлетворить, чтобы решить проблему. But Balaam cannot even see the problem. Но Валаам даже не может увидеть проблему. Literally, В буквальном he смысле. cannot see the angel that is about to kill him. Он не видит ангела, который готов его убить. So Balaam assumes the problem is the donkey. Поэтому Валаам считает, что проблема это осел. And he attacks the donkey. Нападает на ослицу And he totally misses the problem. и полностью пропускает мимо себя проблему. Does that sound like anger to you? Похоже на злость. Sounds like my anger some days. Напоминает Марку его злость в некоторые дни. So Balaam has lost control. He beats his donkey 3 times. Валаам потерял контроль над собой и избил ослицу 3 раза. And in verse 29, И в 29 стихе he wishes even for a sword so he can kill her. он хотел меча даже, чтобы ослицу убить. What is sinful anger? Что такое греховная злость? Sinful anger causes me to lose control of my Греховная emotions. злость заставляет меня потерять контроль над своими эмоциями. Can you relate to Balaam some days? Можете ли отождествить себя с Валаамом в некоторые дни? I get angry some days. Марк злится. Maybe you don't get this angry. Может быть, вы не настолько злитесь. What makes you angry? Что заставляет вас злиться? What kind of things get your emotions? Что будоражит ваши эмоции? Hopefully not preachers that ask too many questions. Наверное, не проповедники, которые задают слишком много вопросов. If someone's rude to you, Может, кто-то грубо с вами беседует. maybe if you're tired, Может быть, если вы устали, had a long day, долгий день был it's тяжелый, easy to get angry, yeah? легко разозлиться. If you're hungry, Если вы голодны, it's easy to get angry. то легко разозлиться. Maybe if you have some physical problems, Может быть, у вас какая-то физическая, you're not feeling well. чувствуете себя некомфортно. How about if you're embarrassed? А что если вот вас смутили? Can that make you respond in anger? Может ли это заставить вас отреагировать со злостью? If you're humiliated? Если вас унизили? What if you're feeling pressure to get some things done? You have some deadlines. Или чувствуете на себе давление, что надо что-то сделать? Вот Настя, да? Вот, да. Or maybe traffic jams. Или в пробке застряли. You like traffic jams? Вам нравятся пробки? They can make us angry. Они могут нас злить. Or failure, Или неудачи. financial problems. Финансовые трудности. Oh, a lot of things make us angry. Yes. Многое может заставить нас злиться. When I was a boy, my dad was an angry person. Когда Марк был ребенком, то его отец был злюкой. And everything seemed to make him angry. Вот, и казалось, что вот все его злило. And so I learned at a young age И в юном возрасте я научился just to avoid him. просто избегать его. Then I could avoid his anger. Тогда я мог избегать его злость. Because I couldn't figure out what caused it. Потому что я не мог разобраться, что причиняло или вызывало его злость. So if he came into the room, I'd just leave the room. Так что если он приходил в комнату, я просто уходил из комнаты And I would avoid that anger. и избегал этой злости. And I was so turned off by his anger И меня настолько отвратила его злость, that I worked hard to control my emotions. что я работал над собой, чтобы контролировать свои эмоции. Because I didn't want to be like him. Потому что я не хотел быть как он. And so I learned to control, to even hide my emotions. И поэтому я научился прятать свои эмоции.
But there's a problem with that Но с also. этим тоже есть проблема. If I still have, number one, I'm focusing on my desires and Потому что expectations. если, вот, как номер один, если я сосредоточен на своих желаниях и ожиданиях, I still have anger inside of у me. меня по-прежнему есть злость внутри. It was there, but you couldn't see it. Вот I could она hide it была well. там, просто вы не видите. But the anger is there. Злость была там. It's in my desires and my Мои expectations. желания, моих ожиданиях. You see, sinful anger causes me to lose control of my emotions. Греховная злость способствует тому, что я теряю контроль над своими эмоциями. Or it can cause you to hide your emotions. Или может заставить вас прятать ваши эмоции. That is also a sign of Это тоже sinful признак anger. греховной злости. Anger is a powerful emotion God has given us, Злость – это сильная эмоция, которую Бог нам дал. a tool to stir us up to solve a problem. Инструмент, который должен побудить нас встать на пути решения проблемы. But when we use it Но wrongly, когда мы используем его неправильно, to blow up and attack like Balaam did, взрываемся, нападаем на кого-то, как Валаам это сделал, that results in hurting others or creating more damage. это выражается в том, что мы причиняем боль тем, кто рядом, и наносим еще больший вред. Or like I did, Или как Марк делал, when we hide and suppress the anger inside, прячемся, подавляем злость внутри. it results in tension, Это выражается в напряжении, stress, в стрессе, ulcers, в язвах other physical и problems. других физических проблемах. This hiding is also sinful anger. Потому что прятаться это тоже греховная злость. That's why Ephesians 4, Вот почему Ефесянам 4, verse 26, 26 стих. it says to be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your anger. В гневе, гневаясь не грешите, пусть ваш гнев пройдет прежде, чем зайдет солнце. Don't try to hide and suppress your Не anger. пытайтесь спрятать и подавлять вашу злость. Don't let your day end with that anger inside of Пусть you. ваш день не закончится с этой злостью внутри. It's a sin. Это грех. Sinful anger focuses on my desires and expectations. Греховная злость сосредоточена на моих желаниях и ожиданиях. Sinful anger causes me to lose control Греховная злость заставляет меня потерять контроль or to hide my или emotions. спрятать свои эмоции. That makes sense? Понятно? See, big difference Тут большая разница between righteous anger and sinful anger. между правильной и греховной злостью. Two sides of anger, Две стороны злости. righteous and sinful. Правильная и греховная. But there are three ways we can respond to anger. Но есть два способа, как мы можем реагировать на злость. You see that under number 3 in your notes. Видите в пункте 3 вашей заметки. And yeah, you'll see these are all related. И увидите, что это все взаимосвязано. Well, what should I do with my anger? Но что же мне делать со своей злостью? We have it, you feel it. Она есть у вас, вы ее чувствуете. What do we do with it? Что с этим делать? Well, you have three choices. Ну, у вас есть три выбора. First, you can do evil, Можете делать что-то злое, attack myself by hiding it inside. нападать на себя и тем, что вы прятать это. Second, you can do evil Делать зло and attack others и нападать на других or other things. или на другие вещи. Or you can do good. Или можете делать благо. You can hit the problem. Можете нападать на проблему. And I think you can figure out which one you should do. И я думаю, вы сможете разобраться в том, что же делать. We want to have Если мы хотим righteous anger in our lives. правильную злость в нашей жизни, правильный гнев, We need to use this tool that God has given us использовать тот инструментарий, который Бог нам дал, to attack the для problem. того, чтобы нападать на проблему. Now things went bad for Balaam. Вот, для Валаама не сложилось. It was a bad day. Денек у него не выдался. The donkey went off the road. Ослица с дороги The свернула, donkey smashed his foot. ногу ему придавила, And then the donkey just lay down on the но path. вообще легла. Balaam had a choice. У Валаама был выбор. He could do good or he could do evil. Он мог делать хорошо, поступать хорошо или поступать плохо. Well, he didn't hide his anger. Вот, но он своего гнева не прятал. He didn't use his emotions to do good. Не использовал свои эмоции, чтобы поступать хорошо. You know, he could have looked to God and said, God, Он what's мог going on? посмотреть на Бога и сказать: Господь, что же происходит? You told me to go on this trip. Ты мне сказал поехать в эту поездку. He didn't do that either. Он этого тоже не сделал. Instead, he chose to use Вместо his этого anger он решил использовать свой гнев, to do evil чтобы делать злое and attack his donkey. и нападать на свою ослицу. Now I see some pride here too. Я здесь гордость вижу также.
A couple weeks ago when we talked about pride, Несколько недель назад мы говорили о гордости. I can see pride working through all of these 7 deadly sins. Я могу видеть, как вот гордость выражается во всех 7 смертных грехах. Balaam assumes he knows what the problem is. Валаам предполагает, что он знает, в чем ответ. He assumes the problem is his donkey, В чем проблема? Проблема в его ослице. and he attacks his donkey. И нападает на ослицу. In the moments when our anger is stirred inside us, Когда в нас закипает этот гнев, we have a злость, choice. у нас есть выбор. Use my anger for Использовать evil, мою злость ради злого, to either hide or to attack, или чтобы нападать или прятаться, or use my anger for good to solve a problem. во благо, чтобы решать проблему. How does this work today? Как это работает сегодня? Picture this. Ну, такой себе представьте. Let's say someone yells at you. Скажем, на вас кто-то орет. But you did nothing wrong. Вот, вы ничего плохого не сделали. Maybe it's your mom, Может, мама, your dad, your wife, папа, жена, friend. друг, It doesn't matter. не важно. Picture someone yelling at you. Ну, представьте, вот кто-то стоит и орет на вас. This stirs up your emotions. Вот, ну, это будоражит эмоции ваши. Anger has created this extra energy inside of you. Вот, злость внутри создала дополнительную энергию. Now, what will you do with this И extra что вы energy? сделаете с этой дополнительной энергией? Again, we have those 3 choices. Опять же, есть 3 выбора. You can do evil, Можете делать злое, attack myself by hiding. на себя, Should I прятаться. just ignore her and go to another room? Просто буду ее игнорировать, уйду в другую комнату, Pretend nothing happens, притворюсь, что ничего не произошло, even though I'm offended? невзирая на то, что вот меня обидели, Well, that is sin. это грех. Or Или do you do evil by attacking? делаете ли вы злое тем, что нападаете? Should I yell back at her? Ну что, орать на нее в ответ? You know, she was wrong to yell at me, so she deserves it. Вот, ну она неправильно поступила, когда на меня начала кричать, вот, ну и она этого заслужила. I need to show her that I did nothing wrong. It's her problem. Я покажу ей, что я ничего плохого не сделал, это она проблема. Or do you do good and attack the problem? Или вы делаете грех, направляете это на решение проблем. Should I ask God? Можно спросить Бога. God, she's yelling at me. Бог, она орет мне. I don't know why, Не знаю почему. but help me solve this problem. Помоги мне решить эту проблему. So now the focus is already off of me. Я I'm thinking about God. центр внимания уходит с меня на Бога, переносится на Бога. And maybe I do need to go to another room just to let her cool down И может мне надо выйти в другую комнату, чтобы позволить ей остаться. and to pray and think about what can I do to say, what can I do or say to encourage her? Что могу сказать, чтобы ободрить ее? How can I help her? Как могу помочь ей? How can I focus this energy Как могу сосредоточить эту энергию not on myself and my на desires, себе и своих желаниях, but on God and His но на Боге desires? и Его желаниях? What does God want me to do Что with Бог this хочет, чтобы problem? я делал с этой проблемой? No, maybe my mom is having a bad day. Может, у мамы денек не выдался. So maybe I should go and help her make supper. Может, надо пойти и помочь ей ужин сделать. Maybe my friend is sick and I should go encourage him. Может, друг заболел, надо пойти его ободрить. Maybe my neighbor yelled at me because he's depressed and I should go pray with him. Может, сосед на меня разозлился, потому что у него депрессия. I should use this extra emotion and energy Использовать эти эмоции, эту энергию, to do good. чтобы делать благо. Does that make sense? You follow? Понятно? The deadly sin of anger grows out of blindness in our hearts. Грех, вот этот грех гнева, он исходит от слепоты сердец наших. When we stop looking at Когда God, мы перестаем смотреть на Бога, we stop looking at other people, перестаем смотреть на других людей, and we only see our own и desires. видим только собственные желания. Then we get dissatisfied with the situation and we attack. Эта ситуация перестает нас удовлетворять, и мы нападаем. Why is she yelling at me? Почему она орет на меня? I don't deserve this. Я этого не заслужил. The focus is on self. Вот, фокус на себе, центр внимания на меня. And this blindness to others causes us to Слепота attack. по отношению к другим побуждает нас нападать. And this response turns our emotions into deadly И sin. эта реакция обращает наши эмоции в смертный грех. Sin that ruins Грех, relationships, который разрушает взаимоотношения, relationships with each other, отношения друг с другом, and
and relationships with God, and even ruins our health. И даже здоровье. Much of our sinful anger is based not on what we see, Большинство нашей греховной злости основано не на том, что мы видим, but on what we feel and what we think. но на том, We что see. мы чувствуем и думаем. My mom was attacking me. Мама на меня наехала. My emotions are stirred up. Вот, эмоции взбудоражены. I respond, I attack. Я отвечаю, реагирую. So how can I use anger? Как я могу использовать злость? Well, what can we learn from a talking donkey? Ну, что мы можем, чему мы можем научиться у говорящей ослицы? The first thing, Во-первых, sorry Shrek fans, вот, простите фанаты Шрека, but donkeys don't really talk. но ослы не говорят, на самом деле. So who gave these words to this donkey? Так что кто дал эти слова ослице? God. Бог. These are words that God wanted Balaam to hear. Слова, которые Бог хотел, чтобы Валаам услышал. Look at the three questions that the donkey or God has for Balaam. Смотрите на три вопроса, которые есть у ослицы, у Бога, у Валаама. Verse 28. 28 стих. What have I done to you that you have struck me these 3 times? Что я тебе сделал, что ты 3 раза подряд избил меня? Verse 29. 29. Am I not your donkey, on which you have ridden all your life long to this day? Разве я не твоя ослица, на которой ты ездил всегда до этого дня? And also verse И 29. 29. Is it my habit to treat you this way? Была ли у меня привычка поступать так с тобой? When you are angry, Когда вы злитесь, is God saying, говорите Богу, what have I done to you? что я сделал тебе? Haven't I been with you all of your life? Разве я не был с тобой всю твою жизнь? Is it my habit to treat you badly? Разве моя привычка вот так плохо к тебе относиться? Balaam responded by beating the donkey. Валаам ответил тем, что избивал ослицу. How will we respond to God's words Как мы ответим на Божье Слово, when we get angry? когда мы злимся? God asks us to open our eyes Бог говорит, что мы открыли наши глаза and to see what is on the road ahead of us. и посмотрели, что на дороге перед нами. God might look like a dumb donkey to us some days, Бог иногда может выглядеть для нас как тупая ослица, but He sees things that we do not see. но Он видит то, чего мы не видим. He knows things Он that знает we то, do not know. чего мы не знаем. He sees our path. Он видит наш путь. He knows all the Он obstacles. знает все препятствия. And He even puts obstacles there for our good. И даже ставит препятствия там для нашего блага. He can and will use these Он things. может и будет использовать это. Things that cause То, anger что провоцирует гнев, for our good. Он будет использовать для нашего блага. Even in your times of great pain and hurt, Даже в ваше время великой боли and also in our struggles, и в наших трудностях you can still choose to control your anger. выбирать, контролировать ваш гнев. But I recommend 2 steps to do that. Рекомендую 2 шага, чтобы это делать. First, Во-первых, overcome anger by trusting God with your вы circumstances. помогаете гнев тем, что будете доверять Богу в ваших обстоятельствах. Only God's angel had the right to carry the sword of anger. И только у Божьего ангела было право нести меч Божьего гнева. Don't try to play God with your anger. Не пытайтесь играть Бога с вашей злостью. Only God can really see what's happening. Только Бог может видеть, что происходит на самом деле. Only God truly knows what's on the road ahead of us. Бог знает, что на пути перед нами. Trust God and trust His plan. Доверяйте Его плану. He is using your circumstances to help you. Он использует свои обстоятельства, чтобы помочь нам. Give your anger to God. Отдайте вашу злость Богу. Use it for His Используйте для Его purposes цели, by trusting in Him. доверяя Ему. Secondly, Во-вторых, overcome anger by choosing to do good. возмогайте злость тем, что будете выбирать делать добро. Choose to do good. Выбирайте делать добро. Look at how the Apostle Paul puts it in Romans 12. Что говорит апостол Павел в Римлянам 12 главе?
First in verse 19, Во-первых, в 19 стихе he says to overcome anger by trusting in God in your circumstances. превосходить гнев, доверяя Богу в своих обстоятельствах. That sounds familiar. Звучит Yes. да? Verse 19. 19 стих. Друзья мои, не мстите за себя, лучше оставьте место для гнева Божьего. Secondly, Во-вторых, in verses 20 and 21, 20 and 21, в 20-21 стихе he says, overcome anger by choosing to do good. говорит, побеждайте зло добро. Look at verses 20 and 21. 20-21 стих. Напротив, если враг твой голоден, накорми его, если он хочет пить, дай ему напиться. Поступай так, ты соберешь горящие угли ему на голову. Не будь побежден злом, но побеждай зло добром. Can use our anger Мы as a можем tool. использовать свою злость как инструмент. We need to use it as a tool to help us to trust God Инструмент, чтобы доверять Богу and do good, и делать хорошо. to attack the problem, Чтобы нападать на проблему. not attack others, not to attack ourselves. Не нападать на других, не нападать на себя. Will you do that? Будете ли это делать Will you do that with your anger? с вашей злостью? Will you kill the sin of anger Будете ли убивать грех гнева, by trusting God доверие к Богу? and using anger as a tool to do good? Инструмент, чтобы делать добро. I want to encourage you to work on that this week Поработать над этим в следующей неделе. by memorizing Romans 12:21. Запоминая наизусть Римлянам 12 главу, 21 стих. Will you memorize that with me this week? Запомните это со мной. Please say that with Arkady. Давайте вместе с Аркадием скажем. Не будь побежден злом, но побеждай зло добром. Еще раз. Не будь побежден злом, но побеждай зло добром. Let's pray. Давайте помолимся. Lord, this anger is a tough thing. Господь, трудно со злостью. Tough thing for some of us. Для некоторых из нас. Lord, we want to fight it properly. И мы хотим подобающим образом с ней справляться. We want to use it as a tool to honor you Инструмент, чтобы почитать тебя, and not to hurt others. а не причинять боль другим. Lord, I thank you that you are Я благодарю faithful. тебя, что ты верен, We can trust in you. что мы можем доверять тебе. You're even more faithful than Balaam's donkey. Ослица Валаама. So Lord, help us to be people of faith Нам люди верят and to trust your и ways доверять твоим путям. and to use the Использовать circumstances, обстоятельства, use the difficult things that come up every day трудности, которые возникают каждый день, to help us to do чтобы good. помочь нам делать добро. Lord, we need your help Нам нужна твоя помощь to do that. делать. But may we truly not be overcome by evil. Но на самом деле не дай нам быть побежденными злом. But Lord, help us to overcome this evil of anger Зло гнева, with good. добро. In your Son's name we Во pray. имя Сына Твоего молимся.